Вітаю вас, дорогі глядачі. Сьогодні на студії, екс офіцер Міністерства внутрішніх справ. Вітаю Олена. Вітаю вас. Йдучи по житті, Олена пережила в своєму житті чудо. Я хотів би, щоб сьогодні вона поділилася з глядачами, які нас дивляться, для того, щоб дати людям надію по той бік екрану, які мають великі сьогодні захворювання. Вона розкаже сьогодні нам про своє чудо. как она пришла до цього, как она боролась. Тому прошу. Я хочу сегодня свидетельствовать о том, что Бог сделал в моей жизни. Я немного волнуюсь, <laughs> потому что это действительно чудо. Я в такое не могла даже поверить. Ну, я родилась крепкой, здоровой девочкой. У меня было хорошее здоровье, и даже когда я ходила в школу, все мои одноклассники болеют, а я не болею. Я даже предлагала своей подружке пойдем, там у нас озерцо такое, пойдем искупаемся, чтобы мы заболели с тобой. Вот. Ну и я э, росла обычно, все, родилась я в обычной семье, в семье рабочих. Э, на то время был атеизм, и я о Боге не слышала. В вот. э, моей семье по роду отца умирали от рака, умерла моя тетка, у нее была фиброма, вот потом умер мой дед рак желудка, и я это как-то так восприняла, когда умер дед, и сказали, что у него был рак, это так как-то это восприняла тетка моя, она вообще так сказала, ну теперь вот нашу семью будут постигать несчастья, будет это преследовать и женский и мужской род. Я это услышала и, по-видимому, приняла очень сильно страх. Такой у меня был. Вы вздыхали, думаю, как бы поверилась? Да, це. да, пришел такой страх. Ну, потом я жила уже обычной жизнью, нормально, все. Заболевает моя сестра, двою родная, у нее был рак молочной железы. И приходит мне это напоминание. Вот, опять таки страхи. Все в моей жизни как-то началось меняться, резко меняться. Я приняла это все к себе, и как-то однажды я ощутила боль, боль в животе. Вот и думаю: так нужно мне пойти к врачу. Врач у меня был гинеколог, моя знакомая хорошая, я пришла, она меня осмотрела, поставила мне диагноз эндометриоз. Вот. ну и она объяснила, что это, это нужно лечить, мы начали это лечить. Вот. Затем я прохожу лечение, ничего не меняется. Э -э, прихожу на обследование, у меня киста. Меня посылают на УЗИ, мне делают анализы, меня посылают э -э, в областной город, и я еду туда. Ну, мне сказали, что нужно оперировать. Плюс к этому мне еще ставят диагноз э -э, рак шейки матки. 12, 16 новообразований. Вот. У вас было заключение лекарев? Да, да. Были все УЗИ, все анализы, было все собрано. Ну вот, я поехала в госпиталь, и ну, когда я узнала, сколько операция стоит, у меня просто не было этих средств. И я так все это и оставила. Врач мне говорила, что ну, нельзя это так оставлять, нужно лечить, нужно все это удалить. Подумай, найди эти деньги, сделай операцию, там пройдешь химию. Ничего, она успокаивала меня, но я как-то я очень упала духом, и мне было очень сложно. Плюс к этому начались у меня заболевания сердца. Давление то высокое, то низкое. Я уже была на пенсии и подходил. Ну, еще хочу сказать, что в 2006 году умирает мой брат. Родной? Да, мой родной брат. И у него обширное кровоизлияние, вот, головной мозг. И там у него была опухоль. Ему сделали трепанацию черепа, но он 7 суток в реанимации без сознания пролежал, и он умирает. И все, я себе, в себе я сказала, следующая я. Паника такая была, страх такой был. Я пыталась этого не показывать, я э, жила и мне хотелось жить. Вот я сейчас это вспоминаю с радостью. Вот и в один прекрасный момент приходит мой сын домой и говорит, мама, я покаялся. Я говорю, ну, я понимала, что это очень хорошо, что ты покаялся, сын. А как ты покаялся? Он мне начинает говорить, я пришел до молитвы. Ну, он рассказывает свою историю. А вот. И он мне говорит, мама, Бог тебя исцелит. Я ему говорю, сынок, ну, мне уже 50, и такие болезни. А вы уже заморились с тем, что вы помрете? Да, я уже умирала. От меня отъезжала одна скорая, тут же вызывали другую скорую я уже оставляла двери открытые, потому что я боялась того, что если я ее замкну, я умру, и сын не сможет зайти в квартиру. Вот. Страх преследовал очень сильный, был страх. Вот преследовала просто этот дух смерти, вот это вот он меня преследовал. Просто с дыховым спином. Да, да, и у меня не было сил. Я себя чувствовала 90-летней бабушкой, которая, ну, я извиняюсь, конечно, верующие 90-летние бабушки, они свежи, сочные плодовиты. Вот, но я тогда себя чувствовала как вот разбитой, и я себя так и называла, что все, я уже старуха, разбитая старуха, которая ожидает своей смерти. Вот. Ну и пришел этот прекрасный день, когда сын сказал, что Бог тебя исцелит. Я не верила в это, я слушала. Он мне много проповедовал об Иисусе, о чудесах, вот, которые сделал Иисус, о том, как Он нас любит. И я слушала это и думаю, ну неужели это может со мной такое произойти? Мне сказали, я выйду, как вы, когда офицер Министерства внутренних справ, могли поверить просто, что Бог вас любит, про какое-то исцеление. Мне интересно с да. атеистическим как вы могли увірувати в Бога и принять эту истину про те, что в вашому жизни могут прийти такие изменения, да, надзвучайные? Да. Интересно. Да, и сын начал приглашать ну, меня и мою дочь на богослужение. Я пару недель еще как-то так, ну, идти, не идти, но я знала уже, что я пойду. Вот где-то внутри себя я знала, что я пойду. Когда я пришла, я там особо ничего не поняла. Был призыв к покаянию. Мы хотим помолиться за вас. Вы желаете помолиться и покаяться? Да, желаю. Я произнесла молитву покаяния. Мы вышли после служения. Вот, Это один из моментов, я... где вы первый раз начали обратиться к Богу? Да. Да, на служении, когда пастор вышел и проповедовал, и мне было очень интересно. Я начала слушать, и мне так это очень было мне интересно. Я думаю, я приду домой, и буду задавать. Ну, были у меня вопросы, буду задавать эти вопросы сыну. Он будет мне говорить. Вот. И проповедь я не помню уже была о чем, но я знаю, что и пастор говорил именно о посте: о посте, молитве и меня это заинтересовало. Когда я пришла домой, ну, я спрашиваю сына, Игорь, а, ну, вот о посте мне как-то расскажи, а то я не поняла. И он мне говорит, мама, ты можешь отказаться от пищи. Ужин, завтрак, обед, там, взять пост на сутки. Но в это время не принимать пищи, и это время общения с Богом. Помолись, прежде чем ты становишься в пост, и скажи цель своего поста. Вот. И на протяжении этого поста молись. Я молиться не умела, ничего. Я пришла в церковь, когда услышала, как они молятся. И я думаю, не, я больше сюда не приду, потому что я никогда не смогу молиться. <свят> ну, тем не менее, когда я осталась одна, я уже себе решила, что в субботу я возьму этот пост. А в воскресенье было служение и был праздник в церкви. Было приглашено много пастырей, служителей гостей вот э, с других церквей я знала об этом что будет праздник я беру пост вечером становлюсь и говорю господи я беру пост исцели мои болезни у меня нет денег я не могу сделать эту операцию вот аминь вот это была моя такая молитва да это я так помолилась ну как могла вот и все я читала псалмы 22 -й. Господь, ты пастырь мой. Я так и ну, так мне сказал сын, ты читай именно от своего имени и утверждай, что вот Господь твой пастырь, что Господь ведет тебя, что ты ни в чем не будешь нуждаться. Я так и читала эти псалмы. 34-й, 90-й, 120 псалом. Я все время их читала. Утром и вечером. Это первый раз вы начали читать Библию? Нет, не первый раз. Не первый раз. Нет. 30 лет, когда мне было 30 лет, и я работала здесь на Ровенском комбинате стройматериалов. У нас была Вера Бобчаник, она работала в лаборатории. Вот, и это были 90-е годы, когда уже, будем так говорить, началось вот теперь, да, и христиане как бы начали возрождаться заново, да, ну как бы уже это было открыто. И мы всегда знали, что она верующая, она носила платочек газовый, вот, и ну, ее никто ничего не спрашивал, она ничего никому не говорила, как бы вот так. Когда я пришла там за документами, я увидела у нее на столе Библию. И я говорю: Вера, что это у тебя? Она говорит, Библия. Слышала о такой книге. Ну, слышать, слышала, в руках не держала, никогда не читала. Это мне было 30 лет. Вот. И она говорит: я тебе подарю Библию. Она подарила мне Библию и говорит: читай. Я открыла бытие, начала читать. Адам родил, того, того, думаю, как мужчины рожают. Ни в не поняла. Начала я к ней приходить и спрашивать. Были у меня вопросы. Ну, она мне говорила, читай Новый Завет. Начала читать Новый Завет. Ну, так как я ничего не понимала, я закрыла Библию. И 20 лет Библия эта, она лежала у меня дома. Пока сын вас да. не спонукал да. снова читать Библию. Да. Что было далее? Вы помолились, вы взяли да. пист? Я взяла вы сказали просто простыми детскими по-детски так помолилась, и э, на следующий день пришла на служение, очень много было людей, э, были такие молитвы, э, такое служение, все, и вызвали, ну сказ, был призыв, кто желает исцеления, выходите, мы помолимся за вас. И молились, э, молились служители, все молились за нас, хая. вот, все, закончилось служение. Ну, я хочу сказать, что... Когда за вас молились, а что вы чувствовали что в себе? Ну, мне, за меня молились и мне пророчествовали. И было такое пророчество, я это... на тот момент даже не знала, что это пророчество. Я просто услышала, что э... служитель, которая за меня молилась, она говорит, исцеление идет, благословения идут. <laughs> ну, куда они идут, как они идут? <laughs> То есть вы не разумели? Э, да, я ничего не понимала, и и я не думала о том, что я получу это исцеление. Я не думала. Вот такое вот чудо, когда я пришла домой, я обнаружила, что ничего нет. Я не поверила. Я я позвонила жене пастора. Говорю: Елена, как так может быть? Она говорит: Приходи, я расскажу тебе, как так может быть. Я пришла, нам немного, мы долго беседовали. Потом я пошла к врачу, к своей знакомой. Кого сликувала? Да, которая все эти диагнозы ставила, которая, ну, она обо мне заботилась и хотела, чтобы я действительно сделала эту операцию, чтобы у меня этого не было. Вот, я пришла и говорю, и Катя, у меня ничего нет. Она говорит, в смысле? Давай я тебя Зара смотрю. Да. Давайте я смотрю, вот и когда она она говорит, а что ты принимала? Я говорю, я ходила к Богу. Она, куда? Я говорю, а вот. у нас там больничный двор и дом молитвы рядом. Я говорю, вот дом молитвы, вот Бог меня исцелил. Она говорит, а да, такого не бывает. Ты что-то принимала, что-то там. Может, ты травку какую пила? Может, ты там что-то тебе там поделись секретом? Бог, говорю, меня исцелил. Ну, она мне, конечно, не поверила, она говорит, ну иди молись. Вот такой был ее ответ. Вот. Потом через время я опять приходила, я сделала УЗИ, потому что то, что было, ну, как бы то, что можно было ощущать, то я понимаю, а то что было в середине, вот, нужно было посмотреть, ничего не было, уже ничего не было, Бог просто вот раз, как вот говорят, волшебная палочка, нет, не волшебная. вы уверовали? Да, с того момента именно вот Бог знал, как ко мне прийти. Бог, Бог призывал меня, но я как бы, я всегда верила, что есть Бог. Я молилась, отче наш, да, и просила Господи, прости мне мои грехи, моим детям грехи прости, всем моим близким, родным. Вот это была моя такая молитва. Поведи моего сына по правильному твоему пути. Бог повел сына и привел всех нас. Як оточуючі відреагували на те, що ви мали таку смертельну хворобу так. і побачили чудо, так. надзвичайне чудо в вашому житті, як з вами раділи. Ну, Церква, звісно, радувалася, свидетелствовала. Я говорила, о славі Божої моїй жизни, я свидетелство, я плакала. Я радувалася, це було. Ті, які мої знайомі, сослуживці, Они когда узнали, что я пришла в дом молитвы, вот, очень пытались меня спасти. В дома молитвы? Да. Да, и когда я свидетельствовала, я говорила, что сделал Бог в моей жизни. И многие знали об этих моих диагнозах. Я еще тогда работала, потом я уже ушла на пенсию. Это прошло пять лет. А вот пять лет вот этих вот моих таких мучений в страхе. Это уже потом я узнала, что Бог настолько Он милостил к нам, настолько Он благ, и по благодати и по своей он меня спас. Я это потом уже начала осознавать. Я потом уже начала читать Библию. Я узнала, что Бог верный, что Бог вчера, сегодня и завтра тот же. И он <coughs> желает, чтобы все были спасены и чтобы все были исцелены. И Бог освобождает нас, истина освобождает. Мы становимся свободными от зависимости, от болезней, от греха. Чтобы бы людям, которые сейчас нас смотрят, которые сейчас сидят, Заключенням лікарів, з приписами, які сидять сьогодні, не мають на лікування коштів, які дивляться вас просто і задають запитання, а що зі мною буде завтра? Може, так само хтось сидить зараз, дивиться і розуміє, що осталися нараховані хвилини чи один день, чи ще тиждень, чи місяць пожити. Просто в них є приписи, що вони завтра в майбутньому помруть. Молодые люди, что бы вы им сказали? И я хочу сказать всем, кто сегодня в унынии, кто сегодня в депрессии, кому поставлен этот смертельный диагноз, рак, спид, все эти смертельные диагнозы, я хочу сказать, что если вы думаете, что выхода нет, выход есть. Это Иисус Христос. Это Бог, который понес за нас все наши грехи, болезни, немощи, вот, и его ранами мы исцелены. И я хочу сказать, чтобы никто не отчаивался. Вы боритесь, просто боритесь, просто кричите к Богу, просите Его. Он слышит, Он рядом. И Он желает нас спасать, исцелять. И Он это делает и сегодня. Если кто-то думает о том, что так, как думала я, вот я, и вот я живая, и радуюсь, и благодарю Бога моего за то, что я живу. Слава Богу. Слава Господу! — Дійсно, ваше свідчення є просто надзвичайне. Я думаю, що всі, хто нас дивляться, так само сьогодні, радіють разом з вами. І, е, як ведучий, так само я радію, дійсно, що ви є чудо Боже, те, що ви пережили, те, що ви відчули цей доторк, тим більше, маючи ці приписи, маючи такі страшні діагнози. Ви себе ховали заживо, і сьогодні ви маєте надію і несете її іншим. Сьогодні хочу сказати нашим рідним, близьким зі слів Олени, що Ісус Христос вчора, сьогодні, повіки той саме. Ви чули. Ви можете зараз в ці моменти просто так само просити Бога, як вона просила в свій час, розпочинати читати Його слово, іти в Дім молитви, в церкву, в костел, іти кликати ім'я Боже в своє життя, бути тим свідком, щоб дати і вам надію. Я дякую, що ви були з нами до зустрічі.